Всем привет, подписчики моего канала, с вами Фанзик, и мы играем Бравл Старс. Мы будем сейчас апать 100 кубков до 7000. Ну, погнали. Я буду играть в одиночное ШД. Ну ладно, погнали. Надо отбежать. Ничего хорошего. Так и знал, что заберут эту банку. Ладно, пройдем по кустам потихонечку. Кусты спалят. Потихонечку на центр. И все, банки наши. Или не наши. Ну хотя бы. Так уж. Чё за мной? Я не накрашивался. За розы, вот, правильно. Я тебе не нужен. У меня это просто ружьё, а у неё настоящие кулаки. На, мои банки. Не мои банки. Ладно. На. Так, идем. Потихонечку идем. Побегаем чуть-чуть. А ты зачем за мной пошел? Help me. Спасите. Просрали. Ладно. +6, ничего страшного. Ладно, я сейчас вернусь, где-то 30 кубков и немножко, чтобы не так затягивать ролик на где-то на 20 минут. Ладно, давайте. Не удивляйтесь, я не донатил. Давайте откроем сундучок. Видите, я же не донатил, ладно. Фух, я сейчас обниму собаку, вот это я, Мансю! Короче, как я опять не заснял нужный фрагмент, я, короче, одного дебила убил с таким же скином, как у меня, и потом запалили меня. Ну, я там нечаянно вылез, ну ладно, давайте продолжаем. Ха-ха-ха! Сейчас мы вообще всех уделаем с тремя банками. Давай Тика уделаем. Нет, Тика что-то неохота, он же метатель. Этих метателей мне... у него еще бошка его есть. Он целый тупо пакует, так что... Здорово! Я в кругу! Убейте его! Меня еще одна хочет победить! У меня сейчас будет ульта. Так что... На это наплевать. Отвали! Это было эпично. Так, я, короче, с боту завалил, да? Вот он!
Я молодец. Красавчик, я красавчик. Давайте выходим в следующей катке. Я копею. Я ничего не причастен. Ладно, переходим в следующей катке. Да-да-да. Так, я что-то боюсь, что идти на него, конечно. Все? Это было все? Это все? Ладно, давайте глянем, сколько я кубков накопил за это время. Я даже ранг поднял. Ладно, давайте посмотрим. 32. Жалко, что вы не видели мое лицо, но на этом я заканчиваю, потому что я не хочу затягивать ролик. Ну, а после этого откроем сундук. Ну, с вами был я. Фанзик, подписывайтесь, ставьте лайки. До скорых встреч. Всем пока.